пою о победе. Ожидая день победы, праздник всей страны, песни пел, как пели деды и как пели мы. Про великий подвиг пел я молодых солдат, что Россию защищая, мертвыми лежат. Пел о тех, кто днем и ночью у станков стоял, пел про тех, кто твердо, прочно тыл в руках держал. О любви, солдатских буднях песни тоже пел, и о женской доле трудной я не петь не смел. И сейчас пою хоть дома вирусу назло, о победе той великой, что была давно. Не сотрет в нас время память, в нас война живет. Пропобедное то знамя наш народ поет. С днем победы поздравляю всех сегодня я. Пусть поет об этом с нами каждая семья.